Это действительно полезное и натуральное лекарство, которое способно вылечить кашель и удалить мокроту из легких. И это средство может быть использовано как для детей, так и для взрослых. Морковь, а именно морковный сок, очень богатый антиоксидантами. Они помогают снизить высокое кровяное давление. Конечно же, лучше всего пить свежевыжатый морковный сок, так как содержание питательных веществ в нем будет более концентрированным, чем в пакетированном соке. Другие преимущества моркови: повышает иммунитет и контролирует сердечно-сосудистые заболевания, снижает уровень холестерина, предотвращает раковые заболевания, предотвращает акне, источник витаминов, необходимых для кожи, источник калия, помогает пищеварению, очищает весь организм. Вот рецепт сиропа. Ингредиенты: 500 грамм моркови, 3-4 столовые ложки меда и вода. Приготовление. Во-первых, порежьте морковь на небольшие кусочки и залейте их с водой. Затем варите морковь до тех пор, пока она не станет мягкой. Затем снимите ее с огня, процедите воду через дуршлаг в отдельную мисочку, не выливайте ее и дайте остыть. Разомните морковь блендером или вилкой. В приготовленный морковный отвар добавьте мед и хорошо перемешайте. Теперь добавьте пюре моркови. Сироп готов. Храните сироп в прохладном месте. Как принимать? Принимайте 3-4 столовые ложки сиропа в течение дня. Вы ощутите результаты уже через 1-2 дня. Поделитесь с друзьями или с семьей этим древним способом удаления мокроты из легких и лечения кашля. Благодарю вас за внимание. Пишите свои комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал. Желаю вам здоровья!